Как тебя звать? Стас. Станислав. Молчи громче. Молчи. Иначе не будешь серьезно. Хуй на не. Понял? Ребята, давайте живым дружить. Раскинулись лески в машки, осекали бушует дали, товарищ засует подальше, за самые пердящие книжки. Эта песня у меня заезд надолго, ебать. Ребята, ВКонтакте комментариев понакидывай. Ладно. Ребята, слушайте, ребята, ну я же в этой доме живу. А что ты хочешь мне сказать про Сахалин? Что тут Сахалин? Сахалин? Давайте песни вспомним нашу. Какую? Про Машку? Машу? Теперь она уже стала Я не нашей. знаю про Машу. Потому что Маша, она же ведь наша. Слушай, 3 рубля наша. Какая у тебя хорошая, Михалыч. Или звали и зовут. Я еще раз скажу. Ребята, дело не в том, что мы не ебем, а дело в том, что мы не ебем. Поняли? Сереж, молчи громче. Да я так и делаю. Молчи. Молчу. Никуда. Никуда. Никому. Ничего. Никуда, никуда ты не денешься. А ты пойди, ты посмотри вокруг себя. Серый? Я не серьезно. Какой ты серый? Ты не серый, ты хорош у меня. Тихо, тихо, давайте песню нашу исполним с кинофильмом «Дело Балкинка». Я не знаю. Хуйнаны, да хуйнаны, мамы, вымла хуйдай на солтаны. Хуйнаны. Андрей. Андрей. Один газель. А дело нашим делом. Ребята, давайте живо по-человечески, да? Андрюх, Молчать громче. да не то, что им молчать громче. Только тишина. Тише орать. Тот, кто держит свой камень за пазухой. Я шею. Трудно деревня у нас. Чё? Не бойся себя. Сергей, Сергей Васильевич. Не бойся тебя, не обижу я. Не пугайся, земляк, земляка. Это хуил, мол, действуй, как битною. Ох, надежнее любого замка. Деда! Привет! Господин 4 сына. Сергей Васильевич. Вообще! Все, гайзоля. Хуй наны. Поэтому есть предлог такой. Ребята, давай войдем. Дело есть мы. Дело не в том, что мы не идем, а дело в том, что нам не дают. Ну это я уже понял. Ну, понял? Ребята, давай помаленьку. А моряки своих подруг не забываю. Мы не моряки. Какие моряки? Мы не моряки. Какие? Тогда вы откуда вы взялись, оттуда? Вот, Мы сухопутные. Мы сухопутные. За исключением одного товарища. Ну, то как сухопутный. мне это, бам. Земля воздух. А там уже нету ничего. А нет? Не был, вдруг не стал. А я так думал, что хуем мутила, а ебак на вагоне. Ребята, давайте исполним Жить песни из фильма «Дело был». Вот Леопольд. Че это? Андрей, я не Андрей. Ой, Да ну. у тебя там карта Руси, блядь, Как посмотри. Ребята, давайте жить будем. Ребята, знаешь как? Тот, кто на небе ходит за пазуха, ах, и дорога деревня у нас.
тебя. Кого не повезло? Тут есть один человек. Слушай, Про Андрея говорит. Ну, про Андрея. Андрей Не, Васильевич, молчи громче. Понял? пускай Андрей Васильевич молчит громче. А я, Олег Сергеевич, буду говорить громче. Олег, Тундич, давай. Кто? Я не Тундич. Ты молчи громче. Я молчу громче. Ну и что, молчи. Ни Бог, ни Христоненька, а были пизду. Понял? Почти. Угу. Да. Говорит, звонен. Ребята, давайте же будем. Что будем? Тот, кто держит свой камень за пазурой, трудно. Дед, давай лучше нашу, ё-моё, летящей походкой пиздуешь за водкой. Ну давай сходим. Да я шучу, я тебе говорю, песня такая. Не пенсия такая. Песня. Песня. Ебаться в рот, и танки наши быстрые. Пойдут машины, яростный поход. Как нас бой пошлют, товарищ Не только льдов побоище. Сталин и первый маршал. Бой нас пойдет ебаться в рот, и танки наши быстро. Пойдут машины, яростный поход. К нас бой пошлет товарищ Сталин, и первый маршал. Бой нас пойдет ебаться в рот, и танки. Ребята, давайте что-нибудь исполним из кинофильма «Дело Я Бомбин». лягу, обниму свою флягу, А да? я лягу, прилягу, сам приду на дорогу. Ребята, давайте жить будем. Слушай, Серый, молчи громко. Серый. Андрюха, ты какой-то серый. Андрей, Василий, молчи громко. Я же серый. Молчи громко. Так Андрюша. Ну? Нет, Серый. Хуйнаны. Андрюша. Нет, а потом будет. Потом буду. Да, потом, пока подрастет. Ну чё, ребят? Ну чё, пойдем, схожу я в завод маленький. А? Щитушку взять? Ребят, ну кто? А ты молчишь. Да, я молчу. Громче. Серый, молчи. Серега. Я уже серый. Михалыч. Михалыч, потом. Ребята, Михалыч потом. давайте будем сделаем что-нибудь маленькое. Я не курю. Ребята, я не знаю. Не курю, не пью, не понимаю, как эти русские пьют. Да, именно. Ни Бога, ни Христа, ни Это, по-моему, его слова. Не был. Да, что ты отворачиваешься. Не был. Андрей, хватит ты. Хватит тебе. Курить. Я уже не Козел. Андрей, молчи. Я молчу и так. Держи краба. Где звали? Уебал козел козелька под орешника, молодейку потихонечку спускал. Я иду один, а вьюга не кончается. Вот уже, наверное, 100-й раз. Ребята, молчи громче. Давай, сегодня. Ну, Андрей, молчи. Газоли. О! Хуел мутила. Ебак мудак дома, нет? Ебак мудак дома? Что, Андрей! Я не Андрей. Сними ручник. Приятно, слушай, ребята, но дело не в том, что мы не ебем, а дело в том, что мы не даем. Знаешь как? Обидно, стыдно. Видать свои Обидно, счастья. досадно, да ладно. Видать свои счастья. Нет баб не дающих, видно. есть мужики плохо просят. Да почему мужики? А ты-то, ты ну кого хочешь-то? Вахим говорит, ну? Андрей. Андрей вон сидит. Я не Андрей. Я Стас. Стас. Да, Станислав. Станислав. Станислав Андреевич. Слава говорит. Станислав, мутила, хуй мутила. Давай-ка сюда, еще раз. Догни лапу свою.
Станиславскую. Видел, что у дяди такая лапа? Да, хуйня. Нет, дело не в том, что мы не идем, а дело в том, что не даешь. Я тоже слышал. Сереж! Молчи громче. Три танкиста. Олег Дундич, тихо. Три танкиста, три веселых друга. Экипаж машины боевой. Ебаться в рот и танки наши. Кто это ходит, кто это не приходит. Дедушка. Деда! Деда! Махинкой звали. Забирай. Ты заходи сюда. Да не, ребят, спасибо, я Там на у меня шахте угольной нашли хуй отрубленный и топор зазубренный. Тоже лежат просто. Давай познакомимся. Это вот так переводится. Молчи, Водитель громко. первого класса. Тихо. Только ни Бога, ни Христу, ни кобыль безум. Три танкиста, три Водитель я же, Конечно, водитель кобыла. Какой кобыл? Да не дай Бог. да. Да любой. Да любой кобыл не Сейчас, я. знаешь, какие было, Паша? Не знаю. Эх, как под себя. Они же не помнят ГАЗ-51, Трумана, блядь. А ты же помнишь этих стареньких? Да, почему А я- час машина вот так, да. Да. Было такое дело, было пеньковее. Поэтому мы еще время говорим, что кто держит свой камень за пазухой. Ладно, пошел. Кошки это надо... Че кошки? Ты Кошки китикет взять, блядь, забыл, блядь. Ну иди этим тоже возьми, вот этим кошакам. Кошака возьми. Так она же, Пеньков. Серег, молчи громко. Я-то чувак с аэродрома. Я там жил, Пошел блядь. ты нахуй. Какой ты чувак? Хуел мутил-то, ебак мудак дома, нет? Да ладно, Серёг. подеремся. Ну, Господи Боже. Ну прости меня, дорогой мой. Ну я-то, блядь. Тихо. Я-то Ну, здесь а родился. тебе сколько лет-то? Молчи Мне? громко. А? Мне 58. Всего. А мне 77. Ну, ты Так, хочешь там. подраться, тебе... У меня под 80 есть, пойдем. Карты тебя обыграют только так, нахуй. Тык-тык, нахуй. Нет, хуй наны. Ни в коем случае, не дай Бог. Ни Богу, ни Христу, ни кобыль пизду. Ну давай, не ругайся, сын. Да я не ругаюсь. Ну пацанов Серёж, пожалей. а. Кого? Ребят, что? Да, Это да. наши. Я за ребята. рыбалку Это хорошо. наши ребята. Ну. Не хуй собачьи. Это наши бабки. Я таких ребят не видел. Кого их С не этого видел? дома, да? А почему? Сашку не видел? А? С того. Сережка не видел. Мы с этой... Ну да, с пятого этажа. Это там у нас все Серег, наркоманов, всех ну хватит, дорогой мой. наркоманов. Дай Бог. Серый, молчи громко. Здорово, сынка. Хуй наны. Понял ты меня? Да, ты старше, конечно, да. Ну я с 55-го, а ты... А нет, ты с 55-го. А я... Я еще при коммунистах работал. Ну, дело было мое пеньковое. Ну ты мент какой-то? Конечно, Ну, ментяра, похож. конечно. Здорово. Вахим Гайдоли. А мы водители шофера. Тихо, шофера. Тихо, еще раз сказал. Не дай Бог никому, ни Богу, ни Христу, никого. Да ладно тебе. Ну хватит. Хочешь? Серый. Ты хочешь сейчас? Самое. Ты хочешь, я сейчас... Сейчас вода придет. А ты хочешь, я на голове встану? Ты так не встанешь, как я, блин. Ладно. Серый. Сергей. Константин. Здорово, пацан. Я уже видел. Ну, Ты в училище связи, помнишь? конечно, это моя судьба. А что пиздишь? А у меня там братья все жили. у меня там туда все Учились. учились связи. Это мои друзья, А одноклассники. кем ты там был? Прапорщик? Как я прапорщик? Я не прапорщиком, а я учился связи. я был. За языком. Хватит тебе. Я Сергей. братьев всех похоронил, бля. Меня не Кого? Серега звать, а Григорий Лепс. Ну и дай Бог тебе здоровья.
На меня Григорий Степанович. Григорий Алекс? Ну потом ты будешь, Григорий Степанович, потом будешь. Слушай, друзья однополчане, не дай бог, Не ругайся. не бог. Батя, что там такую? Ребят. Естественно, ваш? Кого? Ребята, Наши суки дома сидят, телевизор смотрят. дел не вам. А, ну я все освободился. Сергей, У меня не Сергей. Григорий. А я с пацанами вон стою. Григорий, да. Григорий, Ну возле молчи. Чибиса. Ну что ты, блядь, ты старенький, зачем ты... Какой я старый? Мне 76 лет. Ну ладно. Молодец. Хуй ему мутил, я ебак щас- а мне 2 мотал. года допить. Ну ладно. Тебе допельсь еще мной? 2 года, да. Допельсь? Я водил и работал. Все сразу. Очень Сергей, охота. дорогой мой. Ну что, ребята мои? Молодец. Блять. Кто-то вас там порог поднес. Кому там он больше всех так симпатию привлекал?